Всем привет! Сегодня будем играть в какую-то штуковину, будем спасаться каких-то бедствий. Вот там уже кто-то есть, они уже брали человек, но я думаю, это не очень безопасно. Мне кажется, падает сделать, не падает просто на пол. Вот не знаю, их очень много. Ну, это очень странно. Вот, не девочка спускалась. Не мальчика вот этого. Там, кстати, еще аттракцион работает. Вот здесь. Какая-то Диана ко мне хочет. Нет. Пока никого не хочет. Нет, это скин... Ладно. Ну, типа там. Я уже видела такую девушку. Это совсем... Руки не... Это ж меня скинуть решил. Я пойду, я лучше за стекло. Ну, это мне интересно. Вот выжившие. Итак, здесь эта карта. Нет, тоже мне такая прическа нравится. Я умерла. Тут понятно. Мне кажется, это скучная еще карта и очень сложная. Я хотела... Конечно, пока я буду забираться сюда. Кстати, есть выжившие. Так, это он? Это не он. Где этот специальный? А, вот он. Сейчас. Скорее всего, это крылатый тоже. Вот он. Я есть там? Вот я на 9 месте. Вот я. Вот это я. 20. Опять какая-то туча. Мне кажется, не надо выбирать. Но если я это буду делать. Все-таки смотрим дальше, все, мне понятно. Ой, а как я через хоть съеду? Кажется, вот, я буду сидеть, ну, это, я думаю, не безопасно. Ну, как он хотя? А, шар. Видите, песок летает. Ну, совсем не добавляет жизни. Ой. Может, я возвышен был? Что это? Я могу посидеть на сломанном? Да? Как это? Не столько. Мне кажется, надо сидеть в доме. Что это за картина такая? Даже непонятно. Уже здесь сейчас смешно. Ай, меня заперло. Не разрешает мне идти. Это дом тоже сломан. Ну, мне кажется, он сюда. Ой, она почти умерла. Ну, кстати, что она? Она как я? Ой, подожди. Ты кончится. Что ж она? Ай! И я выиграл. Вот он, вот. Так. Мне очень нравится. Нет. Очень странный сон. А вот он. Он, видимо, летает чуть-чуть. Вот он, видимо, купил вот этот шарик. О, 80 короче, летает. Может быть, либо... А, он не поднимается. Нужно надо быть очень осторожным. Потому что я могу провалиться.
дороги. Вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Здесь тоже опасно. Ой, меня потерял. Что здесь? Ой, ай, они меня зашли. Ой, не зашли. Не спасался. Ой. Я тебе хотел. Что ж они объединятся? Они так смешно. Собирались. Я буду делать и вот так делать. Так что я буду сейчас. Пойду я не буду ситуацию. Что? Думаю, очень сильно. А там только не пока будем работать. Вот так вот. Мне еще сейчас ничего не помню. Но начинать спуститься. Я выжила, несмотря на то, что я думаю, чтобы мне попасть на такое место, мне надо так. А вот я восстановлюсь. Теперь я пойду туда. Ой, зачем я это сделала? Просто я чуть-чуть умерла. Мне там, кажется, будет что-то плохое. Если так натянуть не будет. Что мы там будем натыкаться, там было просто ужасно. Сейчас я попаду на другую. И я пока кого-то поздвигаю. Мне кажется, ему надо это. Нет, ему это не надо. Не надо. Я не против. Ой, на помощь. Не на помощь. Сколько же здесь? Много, достаточно много. Хорошая, видимо, эта игра. Так. Ай. Вот он, это. Где паровоз? Это. Здесь куча близнецов. Откуда их столько? Это мне нравится. Видите? А Мушлан не против. Ого, я быстро сколько. Бегу. Мне эта количество очень нравится. Что? Ну что, с приколом решил собрать. Я уже пробовала, но мне это никак не помогает. Ага, это какое-то землетрясение. Ой, он кто-то прыгает как-то странно. Вот этот крылатый. Вот он. Он просто... Ой, улетел. Вон он летел. Все, он не выжил. Как тебя там зовут? Где-то. Алло. Улетел вот так вот шарфик. Не выжил. Я, кажется, не видела такого спаса. Я немножко слепым прикупил. Что будет, если я... Да, вообще электричество что-то. Ой, да.
А так, я пойду лучше сюда. Песком. Не буду. Ничего не вижу. Что такое? Эй, выпусти меня. Не поспать дают хотя бы. Нет. Ты что? Я, конечно. Ой, сейчас улетит. Ой. Вот это я попала. Так еще раз туда попала, как известно. Ай, меня бы как не было снесло. Еще не вижу. Мне кажется, мне надо идти назад. И еще раз туда попасть. Это было интересно. Угу, заперли, во-первых. Может, туда куда-то. Ну, скажем так, что ли? Ладно, все. Выше мы. Ой, ничего не вижу. Ой-ой-ой. Это что такое? Ладно, пойду, ладно. А здесь какая-то кровь. Вот это, честно, вот они здесь. И они меня до сих пор таким оставили. Я думаю, чего здесь эти ребята ходят в таких костюмах. Вот он. Мне кажется, нет никто больше не идет. А, эта девочка тоже туда попала. Если бы кто-то не такое взяла. Не очень, мне кажется. Ой, что же будет? Мне кажется, скорее всего, будет пожар. Я могу только подвинуть. Ну вот, она сама все. Ой, меня чуть не сбили. Стой, стойте. Нет, не можете подвинуть. А, вот меня решили помочиться. Ай, не надо. Дайте мне. А что у меня? Ой, что, опять не пиарится? Ой, мне кажется, мне больше к машине буду выйти. А, вот эта машина, это свободно. Да, ой. Нет, что делать? Ой. Почему? Ой, нет. Однако. Ну, мало тут делать, я знаю. У меня просто напросто улетело. Ну, вот здесь многие улетели. Интересно, почему здесь многие хочет делать себе квадратные? И все летит. Вон там. Ой, что-то с метеоритами, мне кажется, сломались. В этом случае. Вот здесь выжившие идут. Кажется, они трое, четверо. Или какие. Они пятеро, что ли. И больше я никого не вижу. Ой. Мне даже страшно чуть-чуть. А тут я... Ой! Тут можно сохранить. Это... она цветок держит. А она, кстати, корова. А хвостиком... я не пятерых видела, там... Давай так дальше. Ну, кстати, она проиграла, наверное, скорее всего. А, кстати, сейчас я на каком месте?
Ну, хоть такой вот. Нет! Кстати, это 8. Вот этот вот табличка уже на втором месте. Это будет играть. Не будем играть. Ну, может там есть еще играть? Да, есть. Лучше я пойду на второе место. А, вот. Ой. Я что-то не писала, мне кажется. Я не решаю идти. Блин, я так не улетела. Ой. Фу. Я пока встану здесь. Здесь пока встану. А, этот мальчик решил полетать. Он решил идти не через окно. Ладно. Ой, он здесь встал. Здесь куча людей около лестницы. Ой, прикольно. Это придется просто ужасно. Я пока никого не хочу добавлять, хотя мне или завалить. Видишь, у меня есть медведка. Хотя там всех я повстречаю. Что ж они меня не пускают? Вот они я. Как бы, ну здесь просто такой решила подвешенка быть. Он почти крышный такой. Они все в окно лезут. Ой, без шутки, это нормально. Ну что проблема в меня спрятать. Так я делаю, кстати. Эта горочка скоро вообще сломается. И эти качели вставать можно. Ну, значит, меня толкают. Дайте мне что? Я решил, видимо, постоять под дождем. Ага, я вижу. А, он еще остался там, в этой же штуковине. Даже не хочет честно. Я бы еще раз пока. Отойди. Хотя у нас одинаковые футболки. Нет. Слушай. А он, значит, на первое место пошел. Да, хороший. Так, я надеюсь, что это не затопило. Потому что я сейчас пойду на самый верх. Я не могу совершенно спустить. Нет, спустить. Скорее всего, я еще решил пойти. Я пойду учу машину покатаюсь. Мне кажется, надо быть подальше от футбола. А все машины так ходят будут. Мне это странно. Это все-таки понятно. А нет, ой. Это вот просто смешно оказывается. Мне кажется, не лучше пока что учить. Где же накрыть-то? Давай посмотрим, где.
пойти. Можно я буду поесть? Это мне, по-моему, так. Я выжила. Вот она, вот она я. 25 раз что я выжила. Мне кажется, я не попаду в эту штуковину. Какой-то Полина здесь. Нет. Это кто? Это? Нет. А это, мне кажется, что еще не понимаю. Мне кажется, так будет метеориты. Мне должна всех обгонять. Так, там вообще не должна пройти. Ай, не прикольно. Достали сюда. Ой, землетрясение. Что это было? Мне кажется, сначала надо быть в доме. Сначала лучше всего быть в доме. Вон они там летают уже. В доме лучше всего быть. Ого! Уже снесло. Они выжили. Значит, ты тут крыло, а ты даже не выжил. Не выжил ты. Извини. Нога просто ужасная. Мне кажется, тоже есть у меня. А это кто? Вот тут крылья красные. Можно их взять? Ну вот, значит, 206 раз. Конечно, не ушли. Такая девочка себе легко просто ужасно. Вот это зачем называется? Тут сюда не так. Ну, мы решили купить шарики. Но это же не честно. Надо выживать по-честному. Ну да, не одни выжили. Не знаю, зачем. Ну прям вот все снесло. Все. Ой, это не то. И, кстати, розовый. Может, он будет что-то не то. Оказывается, он думал, никто не заметит. Как раз многие заметили. Это было смешно. Так, тучи никакой нет. Я думаю пока что я буду выживать здесь. Если того случае. Не хочется даже есть. Мне кажется, чуть-чуть не надо. Ой, что-то надо аккуратненько. Есть почти. Не аккуратно. Что это такое? Ага. Не знаю. Мне кажется, вот это сердечко. А что такое-то? А, кажется, снимаю. Так, быстрее. Быстрее. По-моему, это цунами. Да, это цунами. Ну, ребят, давайте быстрее наверх. Кнопку нажали. Здесь нету. Ой, еще идет. Нет, не ракет спаслась. Нет. Блин, какой он большой. Ой, девочки. Уже опять вот сюда. Ой, это пойдет.
Так, надо вот туда идти. Тут хоть хотя бы снесло. Тяжело здесь спускаться. Я еще не умерла сейчас. Если сейчас не понимаю. Не спускаться. Ну, остановить далеко все. Я пока что на всякий случай залезу повыше. Как мне собраться? Ого, я почти не посмотрела. Это не схватывает. Он выше. Это не посмотрим. Ну, это просто вот проблема с это. Да, нет, это не проблема. Ой, не продолжает купить шарик. Ну ничего, это все не честно. О, смотрите, сразу выберем. Все туда хотят. Ой, собственно, сюда. Лектор центра. Эй. Как странно. Ладно. Что? Интересно, я все придумала. Что-то скрывает. Надо делать. Какой там? Тебе не вниз? Вот, смотри, что там можно. А есть? Полезно. Вот это время открыто есть. Заходите. Он, конечно, не побег. Да, то есть там, конечно, не скажу. Что? Вот он не зашел. Понятно. Это такое... Это будет как-то... Надо идти. Ой, что есть? Ой, что есть? Это не такое. Как туда попасть? Я думаю, еще один. Хотя, я думаю, что нет, еще один раз и всем пока будет. Ой. Развалился. Порядок. Сейчас надо идти. Ага, выдвигается, значит, туча. Мне кажется, надо идти пока что тучку повыше. Посмотрим, что будет. Сохранились числовик. Ну как-то надо мне кажется, какой будет какой-то. Это так? Я не ошибаюсь? Я не ошибаюсь. Ой, что снег пошел. Это откуда он идет-то? Где-то дырка есть. Я думаю, это...
мальчик. Не хочет показывать его. Здесь я могу спрятаться. Здесь. И здесь я уже идет снег. Вот здесь надо спрятаться. Эта девочка стоит пошла ко мне. Это из мистер. Если я стану сюда, чуть-чуть его будет тише. 363. Нет, лучше побить. Нет. Нет. Вот я здесь постою. А что если я сюда пойду? Почему так много снега? Там все. Нет. Меня не снесло. Ну что? Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И увидимся в следующих видео. Пока.